Мы сегодня пришли возмущены тем фактом, что у украинского незаконного правительства двойные стандарты. В то время, когда во Львове и в занимаются... Помещения учреждений, никакие действия по отношению к этим людям не предпринимаются. В Харькове наоборот, то есть есть двойные политические стандарты в отношении протестующих. Поэтому мы говорим, что те люди, которые сейчас незаконно заключены, были заключены по ошибке. Мы призываем муниципальные власти принять решение. Чтобы больше такого не происходило, она должна, муниципальная власть, влиять на действия милиции. Я вышла с этим символом, потому что это символ э, самого большого движения в Европе против фашизма. А у меня большой вопрос в Европе, почему э, в Европе есть серьезный закон за э, пропаганду фашизма, а в Украине его взращивают и насаживают. То есть взращивают молодежь, взращивают агрессию, под, подкармливают, э, финансируют. У меня большой вопрос, он европейцы. Вот. И здесь я хочу поддержать э, наших ребят, которых арестовали, э, которые поддерживают антимайдан. Я хочу поддержать здесь Беркут, который, против которого открыты репрессии.